решил. Они все до единого. Боля сначала пытала, причем жестоко. И в конце все выумерли. Моей не будет, значит ничьей. Ты меня вообще слушал? Полу-человек, полубог. Ты для него тайфун, ветерок. Маленькая такая бегает, дарёт всё время. Я жрать хочу. Ты же вафли уважаешь? Что? Глупый вопрос. Какой же дебил не уважает вафли? Они же воздушные, с сиропчиком, а если ещё из взбитых сливочек? Некоторые просят о пощаде, но я не чувствую жалости. Я ничего не чувствую. Мы живём в грязном мире. Это грязный, проклятый, безнадёжный мир. И если честно, мне кажется, что я помогаю избавить его от дерьма, мочи и блевотины, что в него извергают. Я помогаю ему стать чище и лучше. Я пошутил. Или нет? Касаюсь тебя везде, мне сложно не заболеть, ты девочка леденец. Мальчик ягодный баблгам, не знаем чего хотеть, но движем за тем на те. Что бы он ни натворил, он твой брат. Home, a place where I can go, to take this off my shoulders. Мудрый человек однажды сказал мне, семья общей кровью не заканчивается, но и не начинается. И мы к семье дорог ты сам, а не то, что ты для нее делаешь. Семья всегда рядом, когда хорошо, плохо, все время. Тогда они помогают тебе. Даже когда это больно. Вот это семья. О чем ты думал, Бобби? Ты сейчас мог быть в раю, пить пиво в закусочной Харлова, а не торчать тут с вами. Но у меня есть кое-что получше. У меня в багажнике король ада. Я не понимаю. Простите, это метафора? I'm bloody Crowley! I'm the king of hell. I do what I want, when I want. And I don't take orders from you. Твоя преданность тебе и погубит, девочка моя. Чёрт. Если я прав. И тебя нужно будет убить. Моя рука не тронет. Кэс, надеюсь, ты слышишь. Где бы ты ни был, еще не поздно.
Зря я тебя отпустил. Ты мой лучший друг, а я тебя отпустил. Ну да, это ведь проще, чем признать, что я не прав. Я не знаю, почему так злюсь. Когда дела идут плохо, оно лезет наружу, и все. Я ничего не могу поделать. Как бы я ни старался, не могу. Я простил тебя. Конечно, я простил тебя. Прости, что так долго тянул. Прости, что не сказал раньше. Кейс, прости меня. Хоть бы ты меня услышал. Хоть бы услышал. I love you. Ты идиот. Ты что натворил? Ты что натворил? Душу продал. За Сэма, так? Сколько тебе? Сколько?